Привет, меня зовут Аня, и вы смотрите мой канал на YouTube. Давайте продолжим. История. Воздух был пропитан жарой, но не от погоды. Это была та жара, которая начинается в груди, спускается к животу и заставляет руки забыть, где они находятся. Его руки были повсюду. На моей талии, скользя вниз, на блузке Палла, его пальцы скользили по краю моего кружевного бюстгальтера. Мое дыхание. Оно было прерывистым. Я прислонилась к стене гостевой комнаты, сдерживая стон, когда его губы скользнули по моей шее. Трэвис, лучший друг моего мужа, его рот был теплым и жадным. Его древесный, мужественный, знакомый одеколон наполнил мои ноздри. Мое платье уже было задрано до бедер, а трусики отодвинуты в сторону. Я почувствовала, как подушечки его пальцев скользнули между моих ног, и на мгновение я могла думать только о том, как сильно мне это нужно. «Ты дрожишь», — прошептал он, его губы коснулись моего уха. Я вышла замуж за Йена, когда мне было 27. Мы познакомились в Хьюстоне на корпоративном выезде, который организовывала моя компания. Он был умным, ухоженным и добрым. Все в нем говорило о стабильности. Мои друзья называли его беспроигрышным вариантом. А к тому времени я уже устала рисковать. Он был еще и достаточно обаятельным, и секс у нас был неплохой. Он заставлял меня чувствовать, что меня понимают, и после нескольких бурных месяцев мы съехались, обручились и поженились на прекрасной церемонии недалеко от Остина. Мечта о жизни в пригороде, белые заборчики, золотистый ретривер по кличке Макс. Вы понимаете, о чем я. Но все меняется, не так ли? В одночасье, медленно, незаметно, Йен начал работать дольше. Повышение означало больше стресса, более долгие ночи, больше времени вдали от дома. Я понимала, но терпела. Через 2 года после свадьбы я начала чувствовать себя ухоженным трофеем. Чистая кухня, вежливая улыбка, пустота, которую нужно заполнить по пятничным вечерам, если я не слишком устала. А еще были его друзья, Трэвис и я. Они всегда были рядом, особенно Трейвс, друг Ина по колледжу, из тех парней, которых сразу же называют кокетками, как только они открывают рот. Высокий, широкоплечий, с той самой суровой техасской аурой, от которой женщины дважды оборачиваются на заправке. Его уверенность была безграничной, а сам он был тихим, наблюдательным, работал в IT, говорил медленно и следил за всем, особенно за мной. Трейвс подмигивал мне, когда я наклонялся, чтобы взять пиво из холодильника. Я задерживался на кухне немного дольше, чем нужно, пока готовил. Сначала это казалось безобидным, польстило моему самолюбию, которое не любит излишнего внимания, но однажды вечером это перестало быть невинным. Мы устраивали барбекю с друзьями Ина и соседями. Гриль был раскален, музыка громкая, пиво лилось рекой. Ин выпил слишком много, и к 10 вечера он уснул на диване. Я наводила порядок, когда он подошел сзади, достал пиво из холодильника и наклонился слишком близко. «Ты всегда хорошо выглядишь в этом платье», — тихо сказал он. Я повернулась и подняла бровь. «Ты видел меня в нем раньше?» «Да», — он лукаво улыбнулся. «Но сегодня ты наденешь его ради меня». Мне следовало рассмеяться. Мне следовало сказать ему, чтобы он остановился. Но я не сделала этого. Вместо этого я улыбнулась. «Не льсти себе слишком сильно». Он сделал еще один шаг ближе, достаточно близко, чтобы почувствовать запах пива от его дыхания. «Ты слишком красива, чтобы быть с мужчиной, который ложится спать раньше 10». Я замерла. Впервые за несколько месяцев кто-то увидел во мне не жену, не домохозяйку, а женщину. Мне следовало уйти без всяких проблем. Вместо этого я прошептала: «Может быть, мне нужен кто-то, кто напомнит мне, каково это — быть увиденной». Я не планировала этого, поначалу нет, но мысли о нем,
а его уверенности, его смелости не давали мне спать по ночам. Я лежала рядом с Инантабой, руки Трэвиса были на мне, его губы, то, как он понижал голос, когда флиртовал. 2 недели спустя это случилось, и он пригласил Трэвиса посмотреть игру. Они пили, смеялись, вспоминали студенческие годы. Я извинилась, сказав, что иду спать пораньше, но осталось ждать, слушать, и, наконец, он уснул. Я зашла в дом в халате. Трэвис все еще был на диване. Он посмотрел на меня и улыбнулся. Не могла уснуть. Я ничего не сказала, просто подошла. Я села рядом с ним и позволила халату сползти достаточно низко, чтобы показать бедро. Его глаза потемнели. «Ты уверена?» Я кивнула. И вот так, черта была пересечена. Я знала, что это неправильно. Я поняла это в тот же миг, как забралась на него сверху, мой халат едва свисал с плеч, его руки сжимали мои бедра, словно он умирал от голода, а я была его последней трапезой. Но я не остановилась, потому что чувство желанности, настоящей желанности, никогда не забывается. Однажды испытав это, я каждый раз чувствовала это благодаря Трэвису. Каждый шепот, каждое прикосновение, каждый раз, когда он обнимал меня, словно я была для него больше, чем просто женой. А потом наступила ночь, которая все решила, ночь, когда мы оба зашли слишком далеко, чтобы притворяться, что ничего не произошло. Это был вечер покера, и Ин обычно устраивал игры раз в месяц. Обычно их было только 3 — Йен, Трэвис и Эм. Я всегда готовила им закуски, подавала напитки, а потом исчезала, чтобы уделить им немного времени. Но на этот раз кто меня пригласил остаться ненадолго? Он сказал, что ему приятно мое присутствие, что я поддерживаю веселую атмосферу. Поэтому я подыграла, надев простую черную футболку без бюстгальтера и серые шорты, которые идеально сидели на мне. Я сделала вид, что не замечаю, как Трэвис смотрит на меня, пока я наклоняюсь над столом, чтобы поднять пустые бутылки. Микки, но его взгляд задержался. Всегда наблюдает. Всегда. Молча, когда принесли 4-ю порцию виски, Йен уже еле передвигал ноги. «Я пойду спать», — пробормотал он. «Вы, ребята, закончите без меня». И именно это он и сделал, прямо в кресле, крепко заснув. Я взглянула на Трэвиса и подняла бровь. Покерный вечер закончился. Элсон Риа. Похоже, пора играть в уличный покер, да. Я рассмеялась, закатив глаза. Осторожно, я азартный игрок. Микки встал и взял куртку. Думаю, я пойду. Он посмотрел на меня немного дольше обычного, прежде чем сказать: «Веселись». Джад, как он это сказал, словно знал, словно хотел, чтобы что-то произошло. Когда дверь закрылась за ним, Трэвис наклонился вперед, уперев локти в колени. «Ты опасен, знаешь. Почему ты притворяешься, что не знаешь, насколько ты сексуален? Но знаешь». Я наклонила голову, медленно проводя пальцем по бедру. Сиан. Его глаза потемнели. На этот раз он не спросил разрешения. Он встал, обошел стол и, взяв меня за запястье, поднял на ноги. Наши губы соприкоснулись страстно, жадно, настойчиво, словно прошлого раза было недостаточно. Его рука оказалась под моей рубашкой за считанные секунды. Я застонала, когда он прижал меня к холодильнику, сбросив магниты на пол. «Спальня?» — спросил он между поцелуями. Я покачала головой. «Диван». Я прошептала. «Ну, его и не нужно было уговаривать». Он одним быстрым движением сорвал с меня шорты и трусики. Он уложил меня на подушки и скользнул языком между моими бедрами, как мужчина, точно знающий, что делает. Я так сильно прикусила губу, что она чуть не пошла кровь. Йен был всего в 3 метрах от меня, храпел на диване, совершенно не подозревая,
что его лучший друг заставляет свою жену стонать прямо через всю комнату. Это было опасно, это было безумие, и это было именно то, чего я хотела. Мы продолжали неделю за неделей. Счастливый гитус, в прачечной, поездки на машине, которые заканчивались на парковках мотелей. Я жила двойной жизнью, чувствуя вину и эйфорию, а Йен ничего не подозревал. Он целовал меня на ночь. Он говорил, что гордится мной за то, что я поддерживаю порядок в доме, и засыпал, пока я писала Трэвису под одеялом. Слово «да». Дело было уже не только в Трэвисе, потому что потом появился Мик. Был четверг вечер, и Йен уехал по делам. Поездка. 3 дня в Даллас. Трэвис был занят, и я думала, что вечер пройдет спокойно, с вином и телевизором, пока не получила сообщение. «Мик, ты свободен сегодня». Я моргнула, глядя на экран. Мик, застенчивый, тот, кто всегда смотрел на меня так, будто знает больше, чем говорит Иэн. Я ответила, что случилось. Он ответил, я видел тебя в ночь покерной игры, ты покорила мое сердце. Он остановился. Я быстро напечатала. Что значит, ты меня видел? Спросил Мик. Вы с Трэвисом думали, что я ушел, но я забыл часы. Я тихо вернулся. И да, я тебя видел. Я чуть не бросила телефон на пол, но его следующее сообщение заставило меня замереть. «Майк, я не злюсь, я просто удивляюсь, почему он, а не я?» В тот момент у меня сжался желудок. Я подождала час, прежде чем ответить. Венесуэла не теряла времени. К 10 вечера он был у моей двери. Я открыла ее, одетая только в шелковый халат. Опять же, сначала он ничего не сказал, просто вошел. Он оглядел меня с ног до головы. «Ты уверена?» — спросил он. Я кивнула. А потом он поцеловал меня. Мик не был таким грубым, как Трэвис. «Не спеши», он не стал брать слова, а раздевал меня нежно, по кусочку. Он прикасался ко мне так, словно я была священной. Он шептал мне на ухо такие вещи, от которых я дрожала так, как сама не представляла. Та ночь не была быстрой, она была долгой, глубокой, полной взглядов, тихих стонов и шепотных признаний. И впервые я почувствовала нечто большее, чем просто желание. Я почувствовала, что меня желают как личность, и это пугало меня больше всего, потому что это был уже не один тайный роман, а 2. Если вы все еще смотрите это, я знаю, о чем вы думаете. Я в полном беспорядке. Может быть, и да, но если вы все еще здесь, значит, вы явно подсели. Так что вперед, ставьте лайки этому видео, делитесь им, и если вы еще не подписаны, чего вы ждете? Вы еще даже не слышали самую безумную часть, потому что когда он выложился на полную, он не убежал. Он хотел большего, и он был не единственным. В том, чтобы оставаться безнаказанным, без подозрений, без конфликтов, без последствий, когда я уже контролировала Трэвиса и Мика, есть что-то пугающее и одновременно притягательное. Это была не просто похоть, это был контроль, это был адреналин, это был трепет от осознания того, что пока мой муж улыбался через стол, целовал меня в щеку и говорил, что любит меня, 2 его лучших друзей делали с моим телом то, чего он даже представить себе не мог. Мы с Миком не остановились после той первой ночи. Это стало нашим ритуалом. Когда Джен работала допоздна или уезжала, Мик иногда пробирался внутрь под предлогом того, чтобы починить Wi-Fi или принести что-нибудь, что забыл Иэн. Но за закрытой дверью нашей спальни, да, нашей спальни, все было по-другому. Мик. Он отличался от Трэвиса во всех отношениях. Трэвис был огнем, быстрым, диким, бескомпромиссным. Мик был водой, глубоким, медленным, эмоциональным. Он задавал вопросы. Он хотел знать, что мне нравится, о чем он думает,
когда прикасается ко мне, что он смотрит мне в глаза, когда находится внутри меня. И когда я достигла оргазма, мне показалось, что все мое тело растворилось, но еще опаснее было то, что они знали друг о друге. Я узнала об этом только в ту ночь, когда все вышло из-под контроля. Это была дождливая пятница. Я только что уехала на выходные на рабочий выезд в Сан-Антонио. В доме было тихо и спокойно. Около 8 вечера Трэвис написал мне: «Ты одна?» Я ответила: «Конечно». Через 10 минут зазвонил дверной звонок. Я ожидала увидеть только его, но, открыв дверь, поняла, что он со мной. Мое сердце сжалось. «Что это?» — спросила я. Трэвис и Мик вошли. Он закрыл за ними дверь. Мик посмотрел мне прямо в глаза и сказал: «Нам нужно поговорить». Я замерла в гостиной, когда они сели напротив меня, как два прокурора. «Расслабься, мы знаем, что ты была с нами обоими», — сказал Трэвис. «Мы говорили об этом». И я прошептала, скрестив руки, сердце бешено колотилось. «И мы не злимся», — сказал Мик. Только Трэвис откинулся назад с этой самодовольной ухмылкой. «Мы хотим пойти дальше». У меня пересохло в горле. «Далее». «Что это значит?» Голос Мика был тихим. «Это значит, что нам больше не нужно прятаться». «Мы не против поделиться», — добавил Трэвис, моргая. «Ты шутишь. Мы оба любим тебя, и ты явно любишь нас обоих. Так почему бы не всем вместе?» Я нервно рассмеялась. «Ты говоришь о сексе втроем». Трэвис лукаво ухмыльнулся. «Так ты хочешь это назвать?» У меня перехватило дыхание. Я посмотрела на них обоих. Уверенность Трэвиса, тихая теплота Мика, и впервые я не чувствовала, что изменяю кому-то, мисс Сэп. В первый раз, когда это случилось, я дрожала. Они пришли на следующую ночь. Никаких игр, никакого покера, только я, в шелковом халате, сидела на краю кровати и ждала. Мик поцеловал меня первым, медленно, глубоко, шепча: «Ты прекрасна». Затем Трэвис поднял меня и поцеловал другую сторону шеи. «Сегодня ты наша». Мое совместное испытание, шаг за шагом. А потом они по очереди. Один сзади, другой спереди, руки повсюду, рты повсюду. Впервые в жизни я не знала, в какую сторону стонать. Я просто полностью отдалась процессу, как женщина, которой нечего терять и есть что приобрести. Это уже не было просто физическим влечением. Майк начал писать мне нежные сообщения. Трэвис отправлял пошлые голосовые сообщения посреди дня. Они начали незаметно соревноваться, кто сможет меня утешить, кому я отвечу первой, с кем буду видеться чаще. И я позволила им это, наслаждаясь вниманием, потому что впервые со времен медового месяца моя синча ожила. Но, конечно, ничто настолько интенсивное не остается легким надолго. Трэвис начал ревновать. Я хотела больше ночей в одиночестве, больше контроля. Я не хотела, чтобы меня делили, как общую игрушку, сказал Мик. Вместо этого я хотела большего, чем просто секс. Он начал задавать вопросы о моем браке, о том, действительно ли я счастлива, о том, смогу ли я когда-нибудь уйти из Ин. Это меня пугало, потому что я никогда не планировала уходить. Йеннин была стабильностью, деньгами, репутацией. Но Трэвис и Майк были фантазией, страстью, побегом от реальности. Однажды ночью, после особенно интенсивной встречи с ними двумя, на нашем третьем свидании я лежала обнаженная между ними, пытаясь отдышаться. Трэвис наклонился, погладил меня по щеке и спросил: «Ты когда-нибудь думала рассказать ей?» Я замерла. Он кивнул. «А если мы ей расскажем, может быть, ей это понравится». «В наше время никогда не знаешь», — вмешалась я.
не будь глупой. Это разрушит ей жизнь. Она взрослая женщина, сказал Трэвис. Я счастлива, твердо сказала я. Я просто хочу большего. Это не значит, что я хочу разрушить свой брак. Они посмотрели друг на друга, потом на меня, потом снова на меня. И в тот момент я кое-что поняла. Для них это перестало быть просто развлечением. Они влюблялись в меня. Оба говорят, что игра с огнем в конце концов приводит к ожогам. Но что, если тебе нравится жар? Что, если ожог приятнее, чем? Что-нибудь еще ты когда-нибудь знала? В ту ночь, когда мы занимались этим, пока мой муж спал наверху, я поняла, что пути назад нет. Больше никаких притворств, что мне просто скучно или одиноко. Я не была одинока. Я выбирала его. Я выбирала их, Трэвиса, Мека, обоих. Он только что вернулся из долгой командировки. Он был уставшим, измотанным. Я сделала то, что сделала бы любая хорошая жена. Я приготовила ему горячий ужин, помассировала ему плечи, шею. Я даже позволила ему заняться со мной любовью в ту ночь. Нежно, предсказуемо, как мы всегда делали. Он заснул с мирной улыбкой, не подозревая, что его жена все еще не спит, пылая желанием. В 12 часов 47 минут ночи мой телефон беззвучно завибрировал. «Трэвис, мы снаружи. Задняя дверь. Мое сердце». Я пристально посмотрела на спящего Ина, его лицо было спокойным, и выскользнула из постели. Я даже не надела нижнее белье, только шелковый халат, и тихо, словно шепотом, спустилась вниз. Они ждали. Трэвис, прислонившись к дверному косяку в толстовке, с темными глазами, полными желания. Мик, стоявший рядом с ним, с руками в карманах и сжатыми челюстями. «Ты уверен в этом?» — спросил Мик. Я кивнула. «Нет, скажи хоть слово. Просто следуй за мной». Мы не пошли в отель. Мы не прятались в гараже. Мы сделали это прямо здесь, в гостиной, под нашей спальней, пока Йен крепко спала, всего на этаж выше. Трэвис резко распахнул халат, обнажив мою голую грудь. Он двигался вверх и вниз. С каждым вздохом он наклонял меня над подлокотником дивана, не говоря ни слова. Майк сел, посмотрел на меня, погладил себя, пока я стонала, уткнувшись лицом в подушку, чтобы заглушить звуки. Когда Мик присоединился, это было почти невыносимо. Руки хватали, губы кусали, шепот, словно грех, касался моей кожи. «Тебе это нравится, правда? Твой муж прямо наверху. Он не прикасается к тебе так, как мы». И они были правы, честно говоря. Энн, мне это очень понравилось. Мы занимались этим часами. Энн. Делали перерывы. Начинали снова. В какой-то момент я стояла на коленях, положив голову на колени Мика, пока Трэвис держал меня за бедра сзади. И посреди всего этого мне написал муж. «Йен, где ты?» Я думал, ты в постели. Я замерла, ошеломленная. Вытерла рот, взяла телефон и ответила. Я внизу. Хав Хэмбер, я скоро поднимусь. М усмехнулся. Трэвис улыбнулся. И они продолжили. Энн был как наркотик. Я чувствовала себя опьяненной властью, удовольствием, опасностью. Геу, мы закончили. Примерно в 3 часа 14 минут утра я поцеловала их обоих на прощание у задней двери и прыгнула в душ, как ни в чем не бывало. Я забралась под одеяло рядом с сыном. Он подвинулся, обнял меня и прошептал. «Я люблю тебя, Энсон Рэй в темноте». Я тоже тебя любила, и, возможно, часть меня все еще любила, но не так сильно, правда. После той ночи все не закончилось. Мы с Трэвисом продолжали спать вместе. Когда появлялась возможность,
Отношения с Миком становились все более эмоциональными. Сообщения днем, нежные, тайные поцелуи, даже долгие прогулки, во время которых мы просто разговаривали, прикасались друг к другу и дразнили друг друга. Йен, все еще ничего не подозревающая, все еще любящая, все еще моя. Ты, наверное, думаешь, что я ужасная. Может быть, так и есть. Но позволь мне спросить тебя кое-что. Если бы твой муж перестал с тобой встречаться, да, и два красивых, страстных и очень внимательных мужчины предложили бы тебе страсть, интенсивность и полное желание, и ты знала бы, что тебя никогда не поймают, ты бы действительно сказала «нет». На этом история заканчивается. Но правда в том, что я все еще живу этим. Каждый раз, когда он уезжает в поездку, каждый раз, когда я получаю сообщение, только ты, если ты дочитала до этого места, благодаришь меня за то, что позволила мне признаться. Если это заставило ваше сердце биться чаще, или если вам просто нужно больше таких же секретов, как у меня, поставьте лайк этому видео, поделитесь им и обязательно подпишитесь, потому что в следующий раз это может случиться с вашим соседом, вашей женой, вашим другом. Или, может быть, вы говорите: «Я до сих пор смотрю на своего мужа и думаю, да, в глубине души он что-то знает, но никогда не спрашивает». И я никогда ничего не говорю, потому что его друзья стали моим секретом.